мусор, грязь кругом. Кто поможет их убрать, справиться на пять. Надо в фирму обратиться, чтобы с отходами проститься. В самом сердце Золотого кольца России, городе Владимире, работают увлеченные своим делом люди, объединившиеся в одну компанию УНР-17, которая ежедневно делает территорию Владимирской области чище и привлекательнее. Слагаемых успеху у компании много. Одно из них – работа только в правовом поле и строгое соблюдение действующего законодательства. Созданная система работы по принципу одного окна позволяет клиентам компании в кратчайшие сроки заключить договор и уже на следующий день получить качественную услугу. По ту сторону окна ежедневная работа коллектива компании, который насчитывает более 400 человек. Основа работы – компьютерная программа, созданная специалистами предприятия. Она предусматривает логичное взаимодействие всех подразделений компании от заключения договора до процесса оказания услуг. Формирование маршрутного графика, графика сбора и вывоза отходов, где строгой обязанностью водителя является фотографирование контейнерной площадки до и после ее уборки. Все это является частью единой спланированной системы работы предприятия. Использование навигационного оборудования позволяет не только ежеминутно отслеживать работу всех водителей на маршруте, но и контролировать расход топлива в режиме реального времени, получать сведения с объекта уборки с помощью установленных камер на кабине водителя. Обработка информации по итогам рабочего дня, анализ полученных фотографий и оптимизация маршрутов уборки позволяет достичь значительного экономического эффекта. Каждое утро более 50 единиц специализированной техники выезжают на уборку по 46 маршрутам. Квалифицированные работники службы по ремонту и эксплуатации автомобилей ежедневно проводят техническое обслуживание всего подвижного состава компании. Работа предприятия – это постоянное движение вперед, постановка и достижение новых целей. Таким серьезным достижением является строительство на собственные средства компании мусоросортировочного комплекса. Выполненный по современным европейским технологиям, комплекс функционирует в течение двух лет. Здесь проводится ручная сортировка отходов на 14 фракций, брикетирование и отправка их на дальнейшую переработку. Работа комплекса, как пример рационального отношения к переработке мусора и его дальнейшего использования, вызывает интерес жителей региона. Здесь не раз бывали представители государственных органов власти, школьники, делегации общественности городов и районов Владимирской и других областей. Успешную реализацию экспериментальной программы по раздельному сбору отходов тоже можно отнести к достижениям УНР-17. Изучение опыта различных стран мира позволило разработать программу, предназначенную для России. Простое разделение отходов на полезные и неполезные оптимально подошло к менталитету российских граждан. Программа прежде всего рассчитана на образовательные учреждения. Яркие рекламные материалы, игровая форма подачи позволили достичь положительного результата в решении важнейшей экологической задачи. Эффект программы превзошел все ожидания. Сортировать начали не только школьники, но и простые жители, причем с определенной экономией. Итоги программы подводятся в рамках реализации отдельных проектов, конкурса по изготовлению игрушек, защиты экологических проектов. Подрастающее поколение не скрывает своего восторга от участия в программе. Сегодняшний день компании – это работа не только в городе Владимире, но и в Суздале, Лакинске, Собинке и районе, Камешково и районе, Ковровском, Судогодском, Гусь-Хрустальном районах Владимирской области, где компания имеет свои представительства с аналогичной системой работы. Работа представительств – это охват всех населенных пунктов, где оказание услуг ранее не производилось. К Собинской земле особые отношения. Кроме санитарной очистки территории района, с 2007 года компания эксплуатирует Собинскую городскую свалку – Выполнен большой объем работ по проведению объекта захоронения отходов в соответствии с действующими нормами и правилами. Сегодня компания реализует проект дальнейшего благоустройства территории свалки с внедрением сортировочной линии. Уже выполнены работы по устройству весового комплекса. В будущем этот объект будет работать по европейским технологиям. Компания имеет уникальную по своим характеристикам установку «Форсаж 2М», позволяющую термическим методом обезвреживать более 20 видов отходов, включая опасные медицинские и биологические. Установка экологична, экономична и проста в использовании. Компания существует 7 лет эти годы принесли не только опыт, но и известность компании за пределами Владимирской области. УНР-17 является членом промышленной корпорации «Экорециклинг», членом Национального союза организации в области обращения с отходами производства и потребления. За достижения в сфере использования навигационного оборудования предприятие награждено дипломами различных международных форумов. Работа коллектива компании и отдельных специалистов не раз были отмечены почетными грамотами и благодарственными письмами на областном и всероссийском уровне. В Нуэр, друзья, спешите. Там помогут, уберут. Станет чище в городах, селах и поселках. С Нуэром хорошо знает и ребенок.